Это комната в общежитии, 16 квадратных метров, в которой мы делаем ремонт. Одним из пунктов которого было снятие напольного покрытия. Мы его полностью сняли, перевернули и помыли. Выкинули линолеум и подложку, которые были снизу, и обработали полы от плесени и тараканов. Обычно мы с мужем работаем вдвоем, но в этот раз к нам присоединилась группа волонтеров от фонда «Наши дети». Это все выпускники детского дома. И вместе с нашим проектом они учатся делать ремонт. Ремонт, кстати, максимально бюджетный и максимально эффективный с точки зрения поддержания порядка в будущем. В отдельном видео я расскажу, как мы избавились от запахов в помещении, какие в нем были еще проблемы, и посмотрите, какой замечательный получился результат. Он промежуточный, будет еще полная после. В следующей серии будем маму учить стирать хозяйственным мылом и чинить машинку-малютку. Также напомню, что спала она на полу, еще один фонд купил ей.